Мы продолжаем свое путешествие по морю товаров для рыбалки на канале Капитан Юэй. Штурвал корабля уверенно держит нежные, но крепкие руки нашего капитана Маргариты. А наш курс будет прокладывать Анатолий. Современная спиновая катушка высшего класса а в своей конструкции должна обязательно иметь или червячную передачу, или 10 с лишним. Шарика Наша сегодняшняя гостья с звучным названием «Опера» наделена и тем, и другим. Являясь представителем топ-сегмента производственной программы компании «Спро», катушка имеет и другие достоинства. Но сначала слово о дизайне скажет наш штатный эксперт в этом вопросе Маргарита. Во внешнем облике катушки мы не найдем каких-либо авангардных черт или революционных решений. Строгий черный цвет мирно соседствует с малиновым оттенком красного. Ярко смотрятся такие элементы, как основание и заглушка кноба. Особую пикантность придают углубление на юбке шпули и чехле рукоятки. Блестящие накладки на ушках ротора и душках не добавляют разнообразия, но и не нарушают целостность восприятия. Формы крупных деталей корпуса слегка сглажены без резких переходов и ребер. В целом катушка понравилась на 4 балла. Продолжая разговор о внешности, но уже с точки зрения конструкции, отметим крупную и глубокую шпулю. Большой запас лёстки никогда не бывает лишним при борьбе с действительно трофейным экземпляром рыбы. На юбке расположилась круглая подпружиненная клипса. 6 дисков фрикциона очень маленького диаметра, и это не позволяет им развить достаточное тормозное усилие. Даже при полностью затянутом регуляторе шпуля достаточно легко проворачивается. Рукоятка ввинчивается вовнутрь оси ведущие шестерни главной пары. Кноп с покрытием из ЕВА имеет достаточно удобную форму, но при этом, на наш взгляд, немножко мелковато. Функциональную часть дизайна мы также оцениваем в 4 балла. Корпус изготовлен из алюминиевого сплава, и потому катушки получились достаточно тяжелыми. Ширина корпуса также довольно-таки великовата для катушек с бесконечным винтом. Похоже, даже вырезы на шпуле и карбопластовый ротор не смогли значительно снизить вес. А конкретные цифры в граммах Назовет наш эксперт по взвешиванию Маргарита. А цифры действительно не радуют. Опера 1220 показала вес 292 грамма. 1230 300 грамм. 1240 430 грамм. И 1250 целых четыреста грамма наверное не так легок алюминий как кажется но выигрыш в жесткости конструкции и общей прочности очевиден если сравнивать с моделями других производителей то опера в среднем на 20-30 грамм тяжелее поэтому оценка только 4 балла к слову передаточное отношение у пары меньших модификаций 5,0 к одному а у более крупных 5,5 к 1. Наверное, производитель прознал о нашей привычке снимать оценочные баллы за несоответствие между заявленным и указанным на схеме количеством шарика подшипников. Поэтому в коробках рисунка с деталировкой по запчастям просто нет. На сайте компании информация также отсутствует. Пытаться разобрать столь сложный механизм мы не станем. Из практики предыдущих обзоров и знакомства с катушками похожего класса, можно сказать, что шарики расположены попарно на концевиках бесконечного винта, на оси ведущей и ведомой шестерни, в ролике лесоукладывателя и в кнобе. Последний шарик находится в шпуле. Функции стопора обратного хода успешно выполняет игольчатый подшипник. В целом конструкция должна была быть интересной, но из-за отсутствия достоверной информации мы все-таки один балл снимем и в результате опять четверка. Особый интерес всегда у рыбаков вызывает работа червячного механизма в процессе продольного перемещения шпули. Именно этой прецизионной работой мы сейчас и будем наслаждаться на намоточном стенде. Катушки с бесконечным винтом уже неоднократно бывали у нас на испытаниях. Как правило, результат разочаровывал. И в этот раз он далек от идеала. Наверное, бесконечник слишком сложно настраиваемая система и часто дает сбои. Тем не менее, четверка за намотку. Серия Opera предлагает на выбор агрегаты с четырьмя размерами шпули. Они пригодны для самых разных спинговых упражнений, кроме разве что заброса и проводки приманок сверхлегкого класса. Прочность металлического корпуса и традиционно характерно для продукции с про живучесть делает эти катушки надежными товарищами в дальних рыболовных выездах. Крупные модели можно успешно применять и в пикерно-фидерной ловле, но только в том случае, если до ближайшей специализированной катушки два дня на собаках, потом направо. Все люфты слабо заметные Качество подгонки деталей на очень высоком уровне. В комплекте поставки предусмотрен удобный матерчатый чехол на завязочках и запасная графитовая шпуля. Суммарная оценка комплектации и эксплуатационных качеств 4,5 балла. Суммируя впечатления, мы ставим итоговые 24 балла что является неплохим результатом. В ценовом диапазоне около 100 долларов конкуренция очень плотная, и производители стараются заманить покупателям различными интересными предложениями. Опера в этой гонке находится где-то посередине. Разработанная 4 года назад, Модель, к сожалению, лишена некоторых самых прогрессивных решений. Недостаточно усилий переднего фрикциона. В его наборе отсутствуют карбоновые диски и защита от влаги и грязи. Дизайн флагмана компании Spro мог бы быть поярче. Но мы надеемся, что традиционная для этого производителя долговечность агрегатов прилагается в базовой комплектации. В завершении полезная информация к размышлению. Подписывайтесь на наш канал и вы увидите наши обзоры в числе первых если вам понравился какой-либо ролик не забудьте поставить лайк ваша оценка нам будет очень приятно если же вас заинтересовали какие-либо детали или появились вопросы оставляйте их в комментариях мы обязательно постараемся ответить.